Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим. Женщина стоит на пороге. Женщина с каким-то скандалом. Женщина неприятная. Женщина, которая чего-то от вас будет пытаться получить, но у нее не получается. Да, женщина, возможно, эта женщина не буквально на пороге, а возникнет в вашей жизни. Разговоры здесь будут о любви, разговоры здесь будут о мужчине. Женщина скандальная, о мужчине, о детях. Да, но здесь вы защищены. Вы защищены от этого. Вы очень мудры, вы от этой женщины умеете защищаться. Здесь вы гораздо выше уровнем и рангом. И это ваш мужчина на сегодняшний день, и у вас с ним все хорошо. Возможно, какая-то бывшая жена со своими проблемами, с какими претензиями по поводу себя и детей. Да, вот такая ситуация на пороге, но здесь все по справедливости, поэтому вас эта ситуация не затронет никак. И вашего мужчину никак на вас не отразит.